Друзья, приветствую вас! Вечерний обзор. Давайте рассмотрим ключевые события, что произошло, какие у этого последствия и какие предполагаются движения по ключевым активам сегодня на вечерней сессии. Так, ну вот здесь волей-неволей придется, наверное, по поводу инцидента в Капитолии и по поводу Трампа сказать, потому что все кипит, все бурлит и все заполнено этими новостями. Хотя, честно вам скажу, мне вот эта тема, она уже приелась, она просто уже настолько обсосана. И с моей точки зрения, весь ресурс этого события, он выработан. Почему я так считаю? Ну, во-первых, то, что произошло, это может трактоваться как, скажем так, не столь существенное превышение демократических свобод и возможностей в Соединенных Штатах. Почему? Дело в том, что граждане США имеют доступ в Капитолий во время проведения заседаний, слушаний и так далее. То есть ничего необычного в том, что простые американцы оказались в Капитолии, это нет, это норма. Это норма, которая она допускается, это право, которое прописано в американской демократии. Далее, тем не менее, там произошел инцидент, там какие-то эти самые устройства там поставили, еще там что-то. Но если вы посмотрите, то на самом деле пострадали те, кто в общем-то все это организовывали. То есть те люди, которые непосредственно участвовали в этих беспорядках. То есть там кого-то застрелили, кого-то ранили и так далее. То есть ничего такого существенного с точки зрения МДК не произошло. То есть да, жертвы есть, но сказать, что там что-то такое глобальное произошло, это нельзя. Вот. Это было превышение тех демократических свобод, не очень большое. И все это произошло на фоне того, что, как справедливо заметил Маск, отменили Burning Man. На фоне пандемии люди устали, люди замотались, и они решили себе организовать массовые мероприятия. Шутка шутками, но здесь, наверное, определенная доля правды и смысла в этом есть. Так, далее. Дональд Трамп сказал, что он не будет присутствовать на инаугурации Байдена. Я не знаю, какие у них традиции, не смотрел этот момент, но мне кажется, Байден не сильно обидится, потому что все-таки этот человек, он такой системный, он чиновник, и ему вот эти мерения, которые очень любит Трамп, мне кажется, они ему не присущи в таком объеме, как Трампу. То есть Трамп бы, например, если победил, он бы потребовал, чтобы бывший президент Байден, он обязательно присутствовал на его инаугурации и обязательно ему поклонился или похвалил его. И, как я уже говорил, я считаю, что никаких последствий в целом это не вызовет. То есть для Трампа последствия будут крайне неприятные. То есть, возможно, против него будет либо дело какое-то, либо, как минимум, он подвергнется остракизму. Он и его дочка, которая хотела делать политическую карьеру. Кроме того, у него там есть ряд неурегулированных финансовых вопросов. Как можно такую информацию найти в источниках информационных. И, возможно, такое действие резкое, оно как раз вот с этим и связано. Так, сегодня вышли данные по рабочим местам и по безработице в Соединенных Штатах. Вот здесь данные, они несколько противоречивые, потому что уменьшилось число занятых в несельхозсекторе. Должно было быть увеличение, а по сути получилось уменьшение. Но при этом уровень безработицы оказался меньше, чем предполагалось. Он оказался на уровне предыдущего значения. Здесь кажущаяся нестыковка, она на самом деле всего лишь кроется в методиках подсчета и определения величин. В целом, скорее, я думаю, вот эта ситуация, она негативная. Потому что вот учет этой цифры, уровень безработицы, он носит статистический характер. Здесь вот с этой величиной, с ней играться гораздо сложнее. То есть, если сокращается, то сокращается. Здесь там можно какие-то предыдущие результаты или будущие перенести. Можно там списать на это, на то. А здесь вот прямой результат, рабочих мест нету. Они сократились, все показывается это значение, оно негативное. Поэтому, конечно, вот эти данные в целом, я думаю, они носят негативный характер. И говорят о том, что экономика Соединенных Штатов, она не восстанавливается так, как было задумано. Здесь есть момент, который этому мешает, и мы его с вами прекрасно знаем. Но вот опять же, если рассматривать, что произошло в американской экономике, какая структура изменений по приращению, по сокращению рабочих мест, здесь получается вполне четкая картина.
То, что связано с туризмом, отели, рестораны, здесь очень большое сокращение, падение рабочих мест. Далее идет то, что связано с образованием и медицинские услуги. Здесь тоже идет падение. Хотя, казалось бы, медицинские услуги, то есть здесь, по идее, должен быть прирост. Но, однако, вот тенденция такая. И при этом, где мы наблюдаем наибольший рост рабочих мест? Это профессиональный бизнес-сервис и розничная торговля. Но здесь, мне кажется, вот это в большей степени связано со службами доставки, то есть курьеры там и так далее, те, кто развозят. Здесь профессиональный бизнес-сервис, я так понимаю, речь идет об услугах, которые они могут быть удаленными рабочими местами, то есть людей нанимают, которые работают из дома. То есть происходит реструктуризация бизнеса, меняется компания, то есть там, если, допустим, имелся офис какого-то банка, ну, к примеру, я вот говорю так вот, абстрактная ситуация, то есть там сидела масса клерков, то таким образом меняют структуру, что или на аутсорсинг, например, выводят, что формируются удаленные рабочие места, и за счет этого, я так полагаю, и идет прирост вот этих вот рабочих мест 161 тысяча. Общее сальдо здесь отрицательное получается вот за счет вот этого сегмента, там где гостеприимство и ну, там сервисы, связанные с развлечениями. То есть здесь прям вообще колоссальный срез. С другой стороны, как бы на фоне, тем не менее, произошел либо рост дохода компании, либо он где-то в районе нуля, но это там за счет предоставления мер помощи и так далее и тому подобное. Но тем не менее вакансии, рабочие места сокращаются, и соответственно здесь говорит о том, что с одной стороны негативные тенденции в экономике США, но с другой стороны, если посмотреть вот как это все протекает, здесь по сути можно сделать вывод о том, что идут структурные изменения в экономике. И на что здесь я хотел обратить внимание, то что даже если сейчас будет успешно проведена вакцинация в Соединенных Штатах, ну, на протяжении 2021 года. Вот, кстати, по поводу ковида, сейчас на текущий момент, по последним данным, которые на 7 сентября были, неблагоприятная ситуация в части роста новых случаев, а также там отдельно по смертности ежедневной в Соединенных Штатах и Великобритании. В России, во всяком случае, по тем данным, которые предоставлены, наблюдается спад, там с 29 тысяч в день новые случаи упали на 24-23. Ну, здесь на самом деле, я думаю, во многом это динамика январского сезона, она, насколько мне известно, она, в общем-то, для нее характерно падение респираторных заболеваний. Но когда начнется февраль, особенно конец февраля-март, то здесь мы можем увидеть продолжение роста. Также здесь сейчас на текущий момент получается самая масштабная в истории кампания по вакцинации мировая. Уже 18 миллионов доз вакцин сделано в 38 странах. Единственное, я вот посмотрел эту информацию, проверил, хотел убедиться в том, что это за 18 миллионов. К сожалению, вот в открытых источниках навскидку найти не удалось. Дело в том, что вот эти вакцины, они в большинстве случаев двухстадийные. То есть эти 18 миллионов доз, это уже как бы полностью сформированный, там один укол, потом второй укол через какое-то время, или это пока только один укол. Но даже если на этот вопрос сейчас ответа нету, в рамках мирового населения Земли эта цифра не очень большая, но здесь, если динамику рассматривать, она очень стремительно растет. Вот. Кроме того, есть позитивный такой момент, потому что постоянно сейчас идут панические слухи о том, что выявили новые мутационные виды вирусов, коронавируса, и не совсем понятно, как вообще, ну, то есть понятно, что они более заразны, они тяжелее протекают, было непонятно, как вакцины с ним взаимодействуют. По крайней мере, по Модерне и по Pfizer, пока по Pfizer, по Модерне есть упоминание, что они такие взаимодействия изучали, то есть как вакцина Модерна, она позволяет бороться с новой мутационной формой вируса или нет. Вот Pfizer они испытали в лабораторных условиях, они получили подтверждение, что их вакцина, она эффективна
против там некоторых форм мутаций вируса, которые выявлены. Но с теоретической точки зрения, вот исходя из моих знаний в этом вопросе, они, скажем так, не настолько глубокие, как вот у многих людей, которые профессионально это изучают, но они, и я не могу сказать, что поверхностные, потому что предельные темы я изучал очень плотно, связанные с этим. То есть это тот вирус, который не отличается высокой мутабельностью, в отличие от ретровируса, гриппа, СПИДа и так далее. И здесь во многом есть положительный эффект, что есть определенная надежда, что вот эти вакцины, которые сейчас вроде как изготовили, и они вроде бы показали эффективность, и их начинают производить и вакцинировать людей, то есть высока вероятность того, что даже против штаммов, которые мутировали, они будут эффективны. Но если даже не там на 90, на 80%, то по крайней мере на 60, на 70%. То есть здесь как бы не было несчастья, как там, помогла беда, как там пословица такая есть. Потому что, с одной стороны, вроде эпидемия, заболевание все-таки оно поопаснее гриппа будет. Но, с другой стороны, за счет того, что это не такой вирус, который подвержен мутациям, здесь ситуацию, связанную с лечением, с прививками, ее можно решить. И она более эффективна, нежели чем грипп и тем более ВИЧ, вирус иммунодефицита человека. Так, друзья, давайте теперь перейдем к графикам, посмотрим, что у нас происходит и что ожидать на вечерке. Так, давайте начнем с ВИКСа, поскольку это ключевой такой индикатор, в моем понимании, индекс страха, волатильности, ужас полный. Смотрите, ВИКС падает, он пока, конечно, не перешел вот этот Рубикон 21,5, не закрепился. И пока не до конца ясно, будет или не будет такое устойчивое движение. Потому что здесь все-таки вот эта формация, которая возникла на рост, она пока не до конца сломана. Вот. Но с другой стороны, вот вы сами видите, там вроде бы и там в Америке восстание, Трампариот так называемый, а как бы ВИКС, он вообще не показывает никакого негатива по Америке, наоборот. То есть на фоне всех этих событий никакого негатива в экономике не наблюдается. Понятное дело, что фондовый рынок, это нельзя сказать, что полностью экономика, это определенное ее отображение, но это всего лишь дополнительное подтверждение того, что те события, которые произошли в Капитолии в связи вот с этими действиями и призывами Трампа, они, конечно, определенную роль в общественном сознании и в социуме сыграли, но они на экономику, судя по всему, негативно никак не повлияют. То есть здесь как бы наоборот все хорошо, если следовать движению ВИКСа. Так, но S&P 500 у нас очередной максимум нарисовал. Вот, и пока никаких оснований для того, чтобы произошел разворот, технически не наблюдается. Недельный график тоже позитивный. Но здесь надо четко понимать. Во-первых, вопрос с ковидом на текущий момент не решен. Рост заболеваний продолжается. По безработице, как ни крути, как ни списывай на изменение структуры рынка труда, все равно произошло снижение рабочих мест. То есть фон негативный. И поэтому здесь малейшая какая-то новость, которая может быть связана с вакцинами, с их низкой эффективностью или с какими-то дополнительными ограничениями, связанными с коронавирусом, там локдаун более глубокий или еще что-либо, оно может в любой момент вот эту фигуру сломать, и мы увидим коррекционный откат, как минимум на 3550, вот сюда вот. То есть весь вот этот рост, по сути, с моей точки зрения, это рост на фоне новых денег, которые заходят на рынок и на костях шортистов. Так, и вот DAX, немецкий фондовый индекс, здесь тоже все хорошо, рост и вообще все цветет и пахнет. И сегодня немецкий фондовый индекс DAX обновил исторический максимум, но есть один момент очень неприятный. Вот такие вещи, они часто бывают перед разворотом рынка, и поэтому, конечно, надо это в голове держать. Так, и вот что касается индекса доллара, вроде бы все хорошо, все цветет и пахнет, это дневной таймфрейм, но как бы индекс доллара, он не идет дальше вниз. То есть здесь вот рисуется одна разворотная формация за другой.
И по сути то, что мы сейчас видим, здесь идет попытка, ну как минимум коррекционного отскока на 91,5. Ну минимальная цель это 90,25, а в идеале вот этот уровень потестить. Если здесь будет пробитие и закрепление, это будет говорить о том, что мировые финансовые потоки развернулись и начинается крупномасштабный риск-офф. Да, если мы посмотрим, какие тенденции были на протяжении многих лет, то действительно вот в этот промежуток времени, когда зима заканчивается, начинается весна, как правило, это период, который был присущ риск-он. То есть когда как бы, ну, вот российская валюта и другие валюты, они чаще укреплялись к доллару и росли рынки. Но 2020 год, который завершился, как раз вот в марте мы получили весь букет событий. Ну и потом, разумеется, рост был, но это уже был рост с очередного дна. Я предполагаю, что, возможно, апрель в этом году последует тем самым ключевым месяцем, когда произойдут события, которые могут рынки к новым низам сводить. Так, друзья, далее нефть Brent, недельный таймфрейм, 4-часовой таймфрейм, сейчас давайте недельный я возьму. Так, ну вот недельный таймфрейм указывает на то, что в ближайшее время у нас наиболее вероятно это достижение цели 56,6 и закрепление выше этого значения. Но здесь как бы все указывает на то, что такое движение, оно весьма вероятно. Может вполне произойти коррекционный откат, и вот уже на текущих значениях коррекционный откат, если не пробивает 50,3, здесь 50,1, то в этой ситуации вот эти все откаты наиболее вероятно будут откупаться, и по факту отбоя будет продолжаться движение, цель которого все-таки потестить или пробить 56,7, вот это значение. Так, далее часовой таймфрейм. Ну, по часовому таймфрейму мы сейчас подошли к такой области, что здесь наиболее вероятно будет коррекционный откат. Цель этого отката тестирование 54,43, вот этого значения. Ну и соответственно, если вот эта коррекция локально не приводит к пробитию диапазона 53,8, 53,6, то она будет откупаться и будет отсюда продолжение идти к верхней границе 55,6 и по факту пробития уход к 57. Но здесь опять же надо четко понимать, что несмотря на то, что цены на нефть все-таки отскочили, объем поставок и объем добычи он упал. Он не такой, как был в 2019 году. И поэтому здесь с одной стороны есть позитив в том, что отскочили цены на нефть. С другой стороны объем продаж упал. Так, друзья, далее золото. Вот золото сегодня, конечно, разочарование вызвало определенное. Здесь вот сейчас от текущих значений весьма вероятно будет разворот и коррекционный отскок, цель которого будет попытка закрепиться на 1860, возможно даже ну, как-то повыше сходить на 1882. Но сегодня, наверное, все-таки этого не произойдет, это будет уже в понедельник, может быть во вторник. И здесь какой есть момент. Вот если сейчас в ближайшее время до 1838 разворота не происходит, то следующая отсюда цель движения это уход в диапазон в районе 1825. И тогда уже вот здесь будет консолидация. И соответственно, если эта консолидация не приведет к тому, что будет пробитие 1818, то по факту до набора позиций мы отсюда увидим коррекционный отскок и рост с целью сходить вот сюда, вот в этот диапазон 1922-1911. Пока золото, я думаю, будет какое-то время консолидироваться, вот, и на текущий момент времени, на фоне того, что происходит риск-он, и на фоне, видимо, прогнозов, которые американские банки дали, что золото все типа, вот, соответственно, золото оно движется, но я думаю, наиболее вероятно, вот здесь будет в районе либо 1830-1825, либо в районе текущего значения будет консолидация и, возможно, отсюда произойдет коррекционный отскок. Посмотрим, как сегодня доторгуется. Если вот здесь сейчас начнется консолидация, то, вероятно, мы в понедельник, во вторник отсюда увидим коррекционный отскок. Пока ситуация не до конца ясна.
Вот, надо с ней разобраться, и тогда уже я буду действовать. Так, друзья, далее евро-доллар. Евро-доллар, несмотря на динамику, которая сейчас возникла, уровень 1,22 на текущий момент устоял. Вот пробитие этого уровня будет наиболее вероятно указывать на то, что по евро, по крайней мере, на интервале несколько дней разовьется понижательный тренд, и мы увидим снижение евро к доллару и, как следствие, риск off. То есть может пойти эффект обратный. То есть российский рынок в этом случае вполне может начать немножко проседать. Ну и, соответственно, евро-доллар, либо мы от текущих значений сейчас отбиваемся, идет коррекционный отскок, первая цель которого 1,2254 и потом 1,2283. Или же, если сейчас будет пробитие вот этого диапазона, то отсюда развивается движение вниз, у которого первая цель будет 1,22. Если оно пробивается, то далее открыта дорога на 1,21. 1,21 это уже красная линия, пробитие которой будет свидетельствовать о том, что рост евро к доллару, он скорее всего завершился, и мы увидим слом и проседание евро. Вот. Но пока 1,22 устойчиво не пробит, отсюда, я думаю, более вероятно либо консолидация, либо формирование отскока. Опять же, сейчас нужно посмотреть, как вот этот уровень 1,22, ну вот этот вот диапазон, как он будет сейчас отработан. Если здесь не будет пробития сегодня и в понедельник, то, вероятно, мы здесь консолидируемся и отскочим, ну, как минимум, вот куда-то сюда. Так, друзья, ну это, в общем-то, все. Спасибо за внимание. До свидания.